Я буквально сегодня, вот перед тем, как встретиться с вами, ну, можно считать, почти в стенах этой студии, подписал поручение о том, что акты Союза СССР и Российской Федеративной Социалистической Республики должны прекратить свое действие до конца этого года, ну, точнее, с 1 января следующего года. Вот я прекрасно отдаю себе отчет, что происходит в этой сфере. Мы много раз это обсуждали. Всякие снипы, хрипы и примазывавшиеся к этому виду деятельности квазиучастники процесса, они, послушайте, их нужно наконец зачистить в конце концов. Надо навести там порядок. Ну, теперь поработаем. Работаемся. Послушай, у вас несчастные случаи на стройке были? Не, пока еще ни одного не было. Будет. Пошли.